Так, добрый день всем. Вот хочу вам показать, видел на ютубе у одного немецкого подписчика. Он сделал вот такой вот из дерева. И выглядит довольно симпатично. Я посмотрел и сделал себе тоже на террасе такое. И вот теперь выглядит она вот так. У нас на улице тепло. Весна потихоньку приходит. Все начинает распускаться. Все начинает зеленеть. Вот так вот у нас.